Перевод с английского. Автор Филипп Брукс. Стихотворение называется «Повсюду Рождество». Везде, повсюду Рождество сегодня ночью. В мирах, где сосны, ели, где виноградная лоза, в ветвях у пальмы сонной, в вершинах снежных гор, где вечные метели. Где кукурузные поля, где солнце ярко блещет, где дети, полные надежд, беспечно веселятся, где старики, и терпеливые, и седые вечные, где голубь в вышине, как мир трепещет, может статься. И Рождество в бою, меж храбрецов, меж схватки, повсюду Рождество, повсюду Рождество. Для всех один родил, рожден младенец тот святой, и для дворца, где кто-то есть, и тем, кто в хижине последний обитает шаткой.